Яко козацького роду душу тіло, ми за свою свободу і покажем, що ми. Украина! Вот это все! Украина! Вот это все! Я не просто какой-то Вася, поверьте, я сюда постоянно хожу. Пожарник, блядь. Я за то, чтобы у вас не было нормально. Надоело, ребята. Просто показывай максимальную дисциплину. Никакой агрессии. Поддерживайте меня. Да. Ребята. Слава Украине. Слава! слава Украине. Слава! Он пострадал ради страны. И мы понесли эту жертву. Это наш стадион, нашего Лобановского. Правильно. Вот, мы готовы нести жертвы. Мы любим этот город и эту страну. Ребята, максимальная дисциплина, никакой провокации. Вам это надоело? Надоело. Мы хотим жить в европейском, цивилизованном государстве. Все, пожалуйста, просим мира. Тошим покрышки, у нас их дофига. Расбираем, разбираем, разбираем. Разбираем, ребята, сделайте коридор. Нет, нет, разбирайте красиво, все должно быть красиво, это зима, это зима, они пойдут, у них нет, это их не выбор, у нас демократия, у нас демократия, у них нет, мы предлагаем им выход из ситуации, вот он, выход, ребята, ребята, переживайте дальше, делаем выход, делайте выход дальше, делайте проход. Что, Организуйте, чтобы был проход милиции. Милиции некуда быть, понимаете? Делаем проход для выхода тех, кто не хочет убивать своих братьев. Вот он выход, ребята. Давай, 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 давай,